Всем привет! Мы находимся сейчас на голосе Украины. Да ну. На самом деле у нас замечательное настроение, атмосфера тут очень дружелюбная. Но да, никто не хочет, чтобы кто-то заболел, там или еще что-то. Нет, действительно правда. Атмосфера очень хорошая, все участники очень приветливые, доброжелательные. Такие как она. Тамара! мы хотим сказать. что, высказывай. Я... У меня просто все пересохло. Я не знаю, что сказать. Единственное, что я могу сказать в данный момент, что, ребята, это незабываемые эмоции, ощущения, драйв. Мое волнение просто куда-то делось в один момент. И я ничего не помню, что со мной происходило на сцене, что я говорила. Но это круто.